Дастер 2-литровый. Недавно появился шум. На холодную его нет, когда завожу. Где-то километров 5, там 10 проеду, начинает появляться вот этот звук. Чуть газа даешь, он исчезает. Сверху так не слышно. Он идет снизу где-то. А лучше всего слышно около колеса. Сейчас чуть газану. Хотя нет, тоже есть. Пореже, но тоже что-то там постукивает или пощелкивает, непонятно. Смотрел кучу видео, читал форумы, похожие на маховик, точнее, ну, маховик, пластина маховика.